Уважаемый Алексей Михайлович, у нас министр аграрной политики еще и отвечает за состояние дел на селе. Потому что, к сожалению, в последние годы на Украине сложилась такая тенденция, что несмотря на то, что мы собираем больше урожая, пенсионеры живут на селе хуже, а молодежь продолжает уезжать в села, и инфраструктура села продолжает разрушаться. Какие, на ваш взгляд, первоочередные меры для того, чтобы мы могли сохранить молодежь на селе, повысить уровень благосостояния пенсионеров и, по крайней мере, остановить разрушение инфраструктуры, я имею в виду клубов, школ, садиков и так далее, которые все время находятся в состоянии хронического недофинансирования. Это, безусловно, зависит от налогообложения, которое будет на селе, потому что единственные рабочие места, которые сегодня там есть, это рабочие места, которые создаются аграриями. Пожалуйста. Спасибо. спасибо. Хороший вопрос. Я отвечу на него тоже. Даже два вопроса. Первый вопрос. Насчет развития местности, сельской местности, мы совместно с фракцией и совместно с рядом отдельных конфедераций и то же самое, IFC и участвуют в проекте, разрабатываем ряд законопроектов по развитию местных территорий и развитку громад, которые будут вам предоставлены на рассмотрение. С точки зрения моего персонального видения, я считаю, что первое, первый крок, это все-таки обязать ряд компаний выплачивать в эквиваленте гроши за аренды ПАИ тем самым дать людям деньги на селе и самим решать, что за них покупать. Раз. Второе – это вопрос развития инвестиций в бизнес. Если будет работать бизнес на селе, то будут рабочие места. Будут развиваться и корпорации, будут развиваться и школы. Третье – это я знаю много бизнесов, я знаю, что есть желание, есть минимальная обвязаловка. Это социальной ответственности того или иного бизнеса для того, чтобы совместно инвестировать в развитие инфраструктуры населения. Это школы, садики, оранки и так далее. Дякую.